Grup Vostok 68 AK prajurit Sakhalin di desa Konstantinopolskoye Ostrovskoye melemparkan rentetan granat dari UAV atau mengganggu rotasi musuh. Rekamannya ramai beredar di media sosial Telegram pada Senin 16 Desember 2024. Akibat dari serangan udara Rusia, sekelompok tentara Ukraina kalang kabut. Dalam kekacauan yang terjadi kemudian, pengemudi kendaraan lapis baja itu tidak terlalu ambil pusing dan langsung menginjak gas, sehingga meremukan saudara seperjuangannya yang tidak waspada. Seperti yang terlihat dalam rekaman, ada banyak korban jiwa dalam insiden ini. Hingga video ini beredar belum ada tanggapan resmi dari pihak Kementerian Pertahanan Ukraina. Ada lebih dari 10 prajurit angkatan bersenjata Ukraina yang tewas mengenaskan saat militer Rusia melakukan penyerangan pada parit Ukraina di wilayah Konstantinovka. Rekamannya ramai beredar di media sosial Telegram pada Senin 16 Desember 2024. Drone FPV Rusia menghancurkan benteng besar angkatan bersenjata Ukraina di dekat Konstantinovka. Bermula saat dua tentara Ukraina terdeteksi sedang berjalan menuju ke arah tempat istirahatnya. Tanpa berlama-lama, tentara Rusia mulai melancarkan aksinya dan meledakkan parit yang ditargetkan. Akibatnya, seperti yang terlihat dalam rekaman. Hingga video ini beredar, beragam respon diberikan warganet. Sebuah rekaman ramai dibicarakan warganet di media sosial Telegram pada Senin 16 Desember 2024. Dalam rekaman tersebut menunjukkan rangkuman kerja tempur operator drone FPV Angkatan Bersenjata Rusia pada serat optik dari arah selatan Donetsk. Deretan kendaraan militer Ukraina hancur satu persatu setelah terkena hantaman drone Rusia, mulai dari tank hingga kendaraan militer pick-up yang dipasok dari luar negeri. Semuanya meledak dan hancur berkeping-keping. Insiden ini jelas menambah daftar kerugian panjang yang didapatkan Angkatan Bersenjata Ukraina.
Pertempuran yang melibatkan dua negara bekas Uni Soviet masih terus berlangsung. Baik Rusia maupun Ukraina, keduanya sampai saat ini belum menemukan titik terang untuk bisa segera berdamai. Baru-baru ini beredar sebuah rekaman di media sosial Telegram pada Senin 16 Desember 2024. Dalam rekaman tersebut menunjukkan situasi pertempuran yang menegangkan antara Rusia dan Ukraina. Prajurit kubu Moskow tampak intens meluncurkan serangan bertubi-tubi dari kendaraan militer yang dioperasikannya. Posisi Ukraina jadi sasaran utama di arah ini. Tidak diketahui pasti seperti apa selanjutnya. Sejak video ini beredar, beragam respon diberikan warganet. Personel militer dari kelompok pasukan pusat berbicara tentang pembebasan desa Petrovka DPR. Rekamannya ramai beredar di media sosial Telegram pada Senin 16 Desember 2024. Prajurit Rusia dengan dukungan kelompok lapis baja dengan cepat memasuki area hutan di dekat Petrovka dan menghancurkan musuh serta bentengnya sekaligus. Setelah itu, dalam kelompok kecil di kedua sisi, prajurit bergerak dari satu tempat ke tempat lain, memasuki kawasan berpenduduk. Salah satu kelompok penyerang mengelilingi Petrovka untuk mencegah musuh melarikan diri. Penyesuaian tindakan personel militer dilakukan oleh awak kendaraan udara tak berawak bekerja sama dengan awak artileri dan unit lainnya. Sebagai hasil dari tindakan aktif dan tegas, personel militer memasang 3 warna Rusia di kawasan berpenduduk. Di ruang bawah tanah rumah-rumah yang direbut, tempat prajurit angkatan bersenjata Ukraina berada, ditemukan warga sipil yang terkunci yang dibebaskan oleh prajurit Rusia.
Задача была у группы зайти в тыл Петровки на окраину и не допустить, чтобы противник подвел подкрепление и параллельно отрезать отход противника. Они все деревни однотипные. Сложность только в том, что вот сейчас время года, осень. Такой зелени нету, укрыться мало где можно сейчас. Пробовали по-разному. Там и маск-халаты, и маскировочными сетями, да и там вот из местности есть там. Шифером укрывались. Все ребята укрывались, маскировались. Открытые участки местности перебегали, а вот по лесополосам по одному аккуратно. От куста до куста, от дерева к дереву. По лесополосам там были опорные пункты противника. Сама Петровка, там практически все участки местности были заминированы противотанковыми минами на технике, то есть не подъехать нормально. И вот там оставалась только центральная улица, и там тоже мины были на некоторых участках. В основном они отходили и отстреливали отходящих сил. Такого подкрепления не было у них. Там работала группа эвакуации, и в принципе больше ничего не было. В основном, когда сталкивались, стрелковый бой начинался, они бегут. А так они сидят, у них на позициях по 3-4 человека сидит. В основном вся сложность это артиллерия и птички. Для передвижения выбирали, допустим, время с 7 до 8 утра, когда вот только-только расцветает. Таковые птицы еще плохо видят. И вот также вечернее время, как только начинается сумерки, вот, перемещались так. А так укрывались в подвалах, в домах, лишний раз не высовывались. Со стороны противника и танки подъезжали, и группы пехоты высаживали на бронемашинах. У противника в основном встречали, документы забирали, даже одного пленного взяли. Возрастные все, до 50. Пошли группами, начали заходить в деревню, начали с первого дома зачистку. Ну и так вот постепенно продвигались, давили противника. У него не было шансов, он откатывался постоянно назад. В итоге убежал от нас. Нас ждали с первого дома, как мы начали заходить, нас ждали с первого дома, ну так и проталкивали его. Он знал, у него уже были готовые позиции, он знал, куда ему откатываться в случае чего, и откатывался на готовые позиции, где у него были боеприпасы, боепитание. Он уже был готов. Одного пулеметчика сняли при первом накате, они его бросили, оставили вытекать, не помогли ему никак, забрали его. Начали накатываться дальше, они на готовой позиции нас уже ждали. Пришли, накатились, плотным огнем их выдавили просто из этого дома, они убежали в поле, и мы в поле их сняли. Тяжело, то есть каждая секунда твоей жизни подвергается вообще опасности. Наверное, наше рвение, стремление только помогло нам победить. Конечно, работал танк, помогал нам, работала наша минометка, работали птицы наши. То есть поддержка была у нас постоянно. Нам помогали продвигаться вперед. Малым числом у нас было порядка, наверное, 20 человек, заходили группами, также и продвигались вперед. То есть живого я его не наблюдал. Очень хорошо подготовленные позиции скрытные. Не давались вообще показать себя, просто вспышки, одни вспышки. Ну, мы поняли, что он сидит в доме, закрепились в доме перед этим, вот, соседний дом. Дождались группы, 3 группами выдвинулись, окружили дом и просто задавили противника. Встречались мирные жители, но это были пожилые люди, кто, видимо, по тем или иным причинам уже не мог покинуть свой дом. Мирные жители были, бабушка нам встретилась, ВСУшники, просто выкинули ее из дома безжалостно и отправили жить в подвал. Закрепились на ее точке и все. Получили свою задачу от своих командиров, загрузились в БТР и двинули на населенный пункт Петровка. Прежде чем мы заехали в населенный пункт, туда отработала авиация. Соответственно, следом мы заскочили в Петровку и начали ее освобождение. Встретили минометным огнем. Противник давал сопротивление небольшое, но сопротивление было для того, чтобы побыстрее убежать, так скажем, с населенного пункта. Как такового огня и стрелкового боя мы не встретили почти. Позиции были почти не укрепленные, то есть некоторые огневые точки были, но они были укреплены настолько плохо, что, не знаю, мне кажется, там бы мало кто выжил в этих точках. А я вступил в стрелковый бой, по мне из темноты начали работать с пулемета, получил ранение осколочное,
правое предплечье, начал отстреливаться. Потом, когда я так понял, что у противника закончился боекомплект, потому что он перестал отстреливаться, и я решил, чтобы наверняка закинуть туда пару гранат, после чего зашел, законтролил и ушел к своим на эвакуацию, чтобы меня перемотали. Были мирные жители, мы освободили мирных жителей. Бабушки, дедушки сидели, прятались в подвалах. Они были рады, что мы пришли, помогли им избавиться от украинских военнослужащих, которые их кошмарили, еду забирали у них, как они рассказывали нам. Идем вперед, мы смеемся, по-другому не может быть. И я uверен, что победа. Kementerian Pertahanan Rusia menerbitkan rekaman pembebasan pemukiman Novaya Ivanovka di distrik Zuzanski di wilayah Kursk. Rekamannya kemudian ramai beredar di media sosial Telegram pada Senin 16 Desember 2024. Dalam rekaman tersebut menunjukkan momen di mana tentara Rusia melakukan penyergapan pada tempat pelindungan tentara Ukraina. Tembakan mematikan dilayangkan Rusia dari jarak dekat. Akibatnya, seperti yang terlihat dalam rekaman, terjadi kekacauan di posisi pasukan Ukraina. Hingga video ini beredar, beragam respon diberikan warganet. Anggota militer Volodymyr Zelensky masih terus intens menjalankan misi pembalasannya pada kubu Rusia. Terbukti pada sebuah rekaman yang diunggah di akun X @defensiu pada Senin 16 Desember 2024. Dalam rekaman tersebut menunjukkan momen penghancuran tank T-90 Rusia saat beroperasi di wilayah yang tidak disebutkan namanya dalam narasi unggahan. Militer Rusia sepertinya tak menyadari bahwa posisi mereka dalam bahaya. Tanpa berlama-lama, pasukan Ukraina langsung mengambil kesempatan tersebut menyerang habis-habisan tank Rusia. Hingga video ini beredar, beragam respon diberikan warganet. Pada Senin 16 Desember 2024, sebuah rekaman diunggah di akun X @defensiu. Dalam video tersebut menunjukkan detik-detik penyerangan ATGM Javelin terhadap tank Rusia. Batalion Marinir ke-1 Ukraina tak membiarkan pasukan lawannya bisa dengan bebas beroperasi begitu saja. Pasukan Rusia alami kerugian total di arah ini, imbas serangan pasukan Ukraina dengan menggunakan ATGM Javelin.
Download Tribun X sekarang. Menghadirkan lokal menjadi Indonesia.